Поповка нас очень удивила, такая она хорошая, гостеприимная. И даже сегодня мы здесь последний день и думаем о том, чтобы обязательно еще сюда когда-нибудь вернуться. Море чистейшее, песок. Очень Поповка мне показалась гостеприимной, очень хорошие цены на продукты питания, очень хорошие столовый татарский дворик. В общем, нам все замечательно, все понравилось. Поэтому приедем сюда еще. Пока, Поповка.